Bonjour, mes chers amis. Nous lisons le texte qui s'appelle Paris. Marie a décidé de voyager. Elle a choisi Paris. Итак, сегодня у нас будет текст, посвященный Парижу. Немножечко такой в форме диалога. История заключается в том, что девушка Мари решила поехать в Париж. А зачем она это решила сделать, мы узнаем в этом тексте-диалоге. Итак, приступаем. Слова, которые сегодня будут использованы в нашем тексте-диалоге, это завод «Люзин». Давайте вместе. «Люзин», «Люзин». Парижанин. «Un Parisien». Ну да. «Un Parisien». Именно мой логин, да, который я использую, можно так сказать, мой бренд. Parisien – это значит парижанка, да. Поэтому вот и все секреты раскрыты. Парижанин. «Un Parisien». Высоко. Оно, еще разочек, оно, подниматься, monter. Давайте вместе. Завод, l'usine, парижанин, un parisien, высоко, оно, подниматься, monter. Угу. Следующее, набережная, le quai, вокзал, la gare, речной трамвайчик, le bateau mouche, прохожий, un passant. Давайте вместе эти слова. Le quai, la gare, le bateau mouche, un passant. Итак, приключения начинаются. Сначала читаю текст я, мы его переводим, и потом я начинаю, как всегда, объяснять свою систему, да, какие слова читаются, какие нет. Итак, поехали. Это у нас такой дневничок Мари, которая составила такой себе, можно сказать, план и текст здесь записала. Итак, начали. Je suis allée à Paris. Un Parisien m'a demandé: Que venez-vous faire à Paris? J'ai répondu: Je vais monter en haut, tout en haut de la tour Eiffel. Et pourquoi voulez-vous monter en haut, tout en haut de la tour Eiffel? Pour voir tout Paris. Je suis montée en haut, tout en haut de la tour Eiffel. J'ai vu toute la ville. J'ai vu les usines. J'ai vu les magasins, les beaux jardins. J'ai vu les gares où arrivent les trains. J'ai vu la Seine avec ses quais, ses ponts et ses bateaux mouches. J'ai vu les maisons, et entre ces maisons. J'ai vu les larges places, de longues rues et des autos, et beaucoup de passants. Merci Paris, je suis amoureuse de toi. Ну, я немножечко оговорилась, но я не думаю, вы простите меня за это, да, но все-таки я старалась почитать его с душой. Итак, я поехала в Париж. Парижанин у меня спросил: что вы приехали делать в Париже? Я ответила: я хочу подняться высоко, совсем высоко на Эйфелеву башню. И почему вы хотите подняться высоко, совсем высоко на Эйфелеву башню? Чтобы увидеть весь Париж. Я поднялась совсем высоко на Эйфелеву башню и увидела весь город. Я увидела заводы, я увидела магазины, красивые сады. Я увидела вокзалы, куда приезжают поезда. Я увидела Сену с ее набережными, мостами и речными трамвайчиками. Я увидела дома и опять дома. Я увидела широкие площади, длинные улицы и машины, и много прохожих. Спасибо, Париж, я влюблена в тебя. Итак, теперь мы начинаем разбирать слайды, как они все читаются. Для тех, кто только попал на мой канал, у нас есть практика чтения, мы читаем тексты, да, и учимся произносить все звуки как-то, то есть с помощью определенных знаков. Итак, все, что на конце, как всегда, у нас здесь не читается. Вот здесь алле, е не читается, пари, с не читается, да, здесь z не читается, s зачеркнуто, она не читается, да, здесь тоже все, что вот зачеркнуто, эти буквы мы просто не читаем. Здесь опять x не читаем, r не читаем, t в конце не читаем, h тоже. И получается всего лишь, ну сейчас я про звуки потом скажу. Здесь буква Т не читается, здесь у нас тоже не читается. Ну, тут слова похожи, как вы поняли, да? Ну, дальше здесь тоже не читается, то есть все
то, что зачеркнуто на конце, это не читается. Теперь поговорим о звуках. Ну, здесь я решила добавить и получается здесь «je». Что же здесь за конструкция? Идут слияния, да, здесь буква «s» сливается с «а» и получается «за». Мы читаем «je suis», то есть «suis allé», «je suis allé». Так, дальше здесь все просто. Всегда, значит, как сказать, с акцент aigu это да. Здесь я решила помочь, что здесь буква Z, буква S стоит между двумя гласными, и поэтому получается parisien, да. Следующее, здесь я решила просто написать это слово кё, но оно сложное. Здесь звук АИ это здесь ЕН всегда ан, здесь АЮ это О, две буквы дают, ОЮ это У. Так, здесь у нас идет сочетание двух букв и ю это ё, как можно русское, получается слово вё. Здесь ЕР не читается, но оно дает как бы звук и получается монте. Ну, Тур Эйфель можно и так прочитать, да? Так, здесь у нас две буквы это У, да, ОЮ. Дальше здесь мы с вами видим, соответственно, как бы pourquoi, да, вот это вот как бы ю не читается, но о и и это уа звук. Но здесь понятно опять звук у, voulez, здесь ву, опять monter, здесь получается такая конструкция, это ан, аш не читается, и это о, и мы сливаем, и получается оно, да, и здесь тоже оно. Здесь как бы у, и получается tout оно, да, и la tour Eiffel. Итак, сейчас давайте прочитаем вместе при помощи этой подсказки. Вы готовы? 1, 2, 3. Поехали. Читаем. Je suis allé à Paris. Un Parisien m'a demandé que venez-vous faire à Paris? J'ai répondu je veux monter en haut, tout en haut, de la tour Eiffel. Et pourquoi voulez-vous monter en haut, tout en haut de la tour Eiffel? Молодцы! А теперь попробуйте самостоятельно прочитать все эти фразы. Итак, слушаю. Très bien. Великолепно. Угу. Молодцы! Следующий слайд. То же самое, да, приключения Мари. Мы видим, что буква на конце не читается, S не читается, E не читается, T не читается. Здесь опять слова те же самые, да. Итак, здесь мы видим, что ES не считается на конце. Так, что здесь у нас с вами происходит? Тоже S не считается. Здесь, кстати, у меня пропущена буква А. Здесь должно быть EAU, но я опечаталась, и X не читается. А почему здесь О? Потому что звук АЮ это О. S не читается, то есть все буквы, которые в конце зачеркнуты, они не читаются, да? По звукам пройдемся. ОЮ это У, здесь УА. Получается voir. Дальше здесь ОЮ это У, ту. Так, здесь у нас что с вами? ЮИ это ЮИ, да? Так, здесь оно, потому что аж не читается, я сливаю оно. Здесь У и получается ту. Если мы будем все это вместе, ту, тано. Правда, зря я вот это вот, значит, ту, тано, зря я вот эту букву зачеркнула, она читается, она сливается. Так, значит, получается тутано, да, тутано, как бы вот видите, тутано. Так, что у нас здесь происходит? Здесь сливание, все артикли всегда сливаются, да, ну, когда множественное число, буква S сливается с гласной буквой, получается Z, получается лезюзин. Здесь я не стала подсказывать, что буква Z, но думаю, это легко, лезюзин. Так, что здесь? Магазин. И N на конце всегда это «н», да, если мы добавляем «ы», это «ин», да.
Так, ну, сцена, это понятно, бато, вот, да, е, а, ю, о чем я говорила, это о, икс, она не читается. О, ю, это у, и, ше, муж. Итак, читаем вместе, потом вы самостоятельно. Итак, начинаем. Pour voir tout Paris. Je suis monté en haut, tout en haut de la tour Eiffel. J'ai vu toute la ville, j'ai vu les usines, j'ai vu les magasins, les beaux jardins, j'ai vu les gares où arrivent les trains, j'ai vu la Seine avec ses quais, ses ponts et ses bateaux mouches. Молодцы! А теперь ваша очередь прочитать данный текст самостоятельно. Приступаем. Отлично. Молодцы. Так, далее. И последний слайд у нас с вами остается. Опять все буквы, которые зачеркнуты в конце, они не читаются. Здесь получается «э», значит «ж», да, по звукам. «Maison» нам понятно. Здесь «с» между двумя гласными, она как «з». И получается «maison». Так, здесь мы помечаем буква «ж». Да, будет вот это вот «лярж». Для тех, кто забыл, почему это не «г», не «лярге», я объясняю. Когда после этой буквы «ж» стоят «е», «и», «y», всегда как «ж». Да, можно вернуться в первый урок по правилам чтения, я об этом говорю. Large place. Так, здесь «с», та же самая история, буква «е», значит, будет «с». Да, вот здесь, смотрите, видите, здесь вот «ж» она, а здесь вот «г». «Г». Ну, извините, да, вот у меня бывает такое, ну, я оговариваюсь. Здесь буква «г», да, потому что здесь «ю» стоит. У нас три гласных влияют на букву «ж». Это «е», «и» и «y». Значит, будет здесь «г». Так, дальше. Но не будет «лонгю», потому что вот когда «ю» и «е» на конце, запомните, это будут как бы нечитаемые тоже варианты. Так, здесь слово «боку», потому что, ну, не читается. «О», «ю», «ю» – это как бы «у». Здесь «е», «а», «ю» – это «о», и получается «боку». Так, следующее, что у нас с вами. Здесь «сюи», да. Так, дальше здесь «о», «ю» – это «у», «е», «ю» – это как бы «ё», «рэ» должно быть, но я как бы «о» написала, «amoureuse», да, получается. Ну, давайте попробуем прочитать этот как бы слайд несложный. Итак, начинаем. J'ai vu les maisons, les maisons, les maisons et entre ces maisons. J'ai vu les larges places, de longues rues, et des autos, des autos, des autos et beaucoup de passants. Merci Paris, je suis amoureuse de toi. Итак, мы почти в финале нашего текста. Давайте прочитаем его самостоятельно. Прошу. Молодцы. Поздравляю вас с успехами. Итак, данный текст необходимо отрабатывать. Я не побоюсь этого и скажу, что необходимо прочитать 10 раз. Его нужно начитывать, тренироваться, и я думаю, что данные как бы пометочки и правила вам помогут. Ну и почти мы в конце. Я подготовила для вас вопросы. Если вы внимательно следили за этим видео, за переводом этого текста, то вы можете легко ответить на эти вопросы. Pourquoi Marie est venue à Paris? Avec qui parle-t-elle? Que a-t-elle vu? De quoi Marie est-elle amoureuse? Почему Маша приехала в Париж? С кем она разговаривает? Так, что она увидела?
О чем Маша? Во что Маша влюблена? Итак, я вам даю буквально несколько секундочек и хочу услышать ваш вариант ответа. Я вам буду задавать вопрос, а вы попытаетесь на него ответить. Давайте вспомним, зачем она приехала. Конечно же, чтобы увидеть Эйфелеву башню. С кем она разговаривала? Конечно же, с парижанином. Что она увидела? И дома, и улицы, и речные трамвайчики. Она все увидела. И заводы, и вокзалы. То есть можно перечислять бесконечно. И Маша, конечно же, влюбилась в Париж. Ну что же. Поехали. Вопросовый ответ. Pourquoi Marie est venue à Paris? Très bien. Avec qui parle-t-elle? Que a-t-elle vu? Отлично. De quoi Marie est-elle amoureuse? Très bien. Я вас поздравляю, вы молодцы, да, спасибо, что ответили на эти вопросы. Вот такой вот видеоурок у нас был. Я вам желаю отличного весеннего настроения. Мы с вами еще увидимся. Ну что же, au revoir!